Всем доброго времени суток, господа. Здесь мы видим исходящую функцию. Да кому это нафиг надо? Будущее в вейпинге. Все люди курят, мы это знаем. А особенно при продаже дорогих девайсов, как вот этот вот КБРС, 80 тысяч он стоит. Можно понять большие деньги, потому что есть кастом за огромные деньги, базы, бура. Поэтому мы открыли новую всероссийскую вейп-барахолку по продаже данных девайсов. Вы можете продать из любого города абсолютно по всей России. Ссылочка в шапке профиля.